Мне хочется хороших новостей. Я больше не могу читать плохие. Хочу читать о счастье у людей, о том, что стороной прошла стихия, о том, что что-то там изобрели, но не для разрушений, а во благо. И что лекарство важное нашли, что обрела хозяина дворняга, что брошенных детей на свете нет, и стариков не оставляют тоже, что каждый и накормлен, и согрет, и в мире доброта всего дороже. О том, что прекратили воевать в один момент все страны на планете. О том, что государству не плевать на то, какими будут наши дети. О том, что научились дорожить и добрым словом, и мгновением каждым. О том, что непременно будем жить. Что в мире нет ни голода, ни жажды. А за окном октябрь, все желтее, и хочется рыдать, кричать истошно. Я так хочу хороших новостей, а то уж от плохих и правда тошно.